Стойка. Давай, пройдем. Пока есть. За эти 4 года мы проехали много маршрутов. Мы были на отдыхе. И далеко на отдыхе ездили, и близко ездили, и всегда стараемся друг другу помочь. Я выражаю вам всем огромную благодарность за то, что мы все создали эту группу вместе. То, что мы всегда откликаемся друг друга на все выезды, приглашаем, знаем семьи друг друга, детей друг друга, знаем, кто где живет, телефоны. Мы всех абсолютно приглашаем в наш клуб. У нас нет понятия, едет машина, не едет машина. Умеет человек ездить, не умеет человек ездить. Люди приходят сюда, люди понимают, для чего эта машина нужна. Учатся, кто-то хочет досовершенствовать эту машину, уходит там в экстремальные группы, кто-то остается с нами кататься. Просто наши выезды это, ну и все мы, наверное, мы одна большая семья уже, так скажем. Поэтому, друзья, я вас всех поздравляю, спасибо всем огромное, что приехали на это мероприятие. Ура! Ура! Первый спрашиваю. Да и жирные они. Блять.
Нет, что спрашивать. А что у тебя спрашивать? Юр, ты с нами уже, наверное, 2 года ездишь? Из них всего 2 раза. Да ладно, 2 раза. У тебя всегда такие интересные видео с рассуждением и так далее. Что вообще можешь сказать? Может что-то улучшить, что-то доработать, что-то наоборот убрать? Будет больше интереса, если дорога не будет очень короткой, и либо если она короткая, то там будут какие-то интересные засады. Чисто для отдыха это идеальный вариант. Мы сегодня для отдыха и собрались. Гости из Москвы. Что вы расскажете? Все хорошо, нам все нравится. Все 4 года. Будете убирать. А вы что скажете? Что случилось? Граждане, подходим. Все классно. Снежок идет. Народ собрался. 4 года. Так, девушки, которые с нами все 4 года. Скажите что-нибудь. Все супер. Удачи. Зовите еще раз. Нет. Чтоб все было хорошо, чтоб продолжение было. И чтоб еще лет так 20, 30. 40. Она же тогда постареет. Вон она там вдалеке. Они, они сгниют. Будут новые. Надо новые показать. Игорь, ты ветеран нашего клуба, всегда сам рассудить, никуда не убежишь. Расскажи нам что-нибудь. Что нам улучшить, что доработать, что нужно сделать. Работа над организацией. Да? А чем она плоха? Надо больше народу, больше раций в колонии. Ну, это же... Возможно, больше колонн разбивать на несколько частей. Еще 10 сантимов добавлять. Алексей, спрашивайте. Да трезвый, я трезвый. Даже не снимай, глаза косые, вот так вот. Нет, ровные, не трепись. Сами расскажите. Желаю нашему клубу счастья, здоровья, чтобы проходимости побольше, застреваемости поменьше. Тогда мне интересно будет. Нет, все будет интересно. Здравствуйте. Что вам сказать? Я очень счастлива, что несмотря на такую погоду, мы сегодня все оказались на природе и отмечаем праздник нашего любимого клуба УАЗ Патриот Тула. Клубни и клубнички. Я вас всех поздравляю, люблю вас и рада, что в нашем коллективе с каждым днем все прибавляется и прибавляется народа. Целую вас всех и обнимаю. С днем рождения. Лёг, днем рождения. Ну-ка, давайте. Оп, там, смотрю, банка в ход пошла. Это вот все нам привезли компания Т+. Юр, нам налей вот это, пожалуйста. Да. Подожди, сейчас мы с тобой.
А эта тропа динамическая или такая? Тот не поехал и свалил.
Отходи, Лех. Просили поздравить самых активных участников. Да! Поэтому Ярослав, который прокатал этот маршрут неделю назад, один поехал, не побоялся, поехал И один. не уехал сегодня отсюда, блин. Куда-то спешил, блин. Тропу. А что с нашей машиной? Тропа, насколько она? 10 тонн. И наклеек. Браво! Есть еще у нас люди, которые с нами очень давно катаются, которые ездят на все выезды, которые очень хорошо секут в ремонтах машин, у которых есть сервис. Игорек. Игорек! Комплект шаклов. И наклейку. Светоотражающие. Да, чтобы в Что там темноте еще, что там еще? Кто занял третье место? Третье место. что там Кто было? занял третье место? Третье место занял Сергей Гусев, как администратор группы, как Ура! продвиженец ее. Почему как- третий сейчас Да спросил? заткнись ты, какая тебе разница, блин? Сергей Гусев только что не занял ничего. Не вопрос. Эй! Так как ты любишь подергать, Дергай сумку. это утяжелитель стропы, дабы не происходило несчастных случаев. Иди сюда, Поздравляем ты не тебя. скромничай, блин. Спасибо. Ну мне фары больше покупать нельзя. Какая тебе Все, разница? товарищи, кончилось? А наклеечки? Наклейки-то остались. Только одного. В смысле, тут маленьких 3 подарочки, я просто один хочу подарить. Но многие, да, наверное, подписаны на мой канал Балахмур, который называется. Кто назовет первым название предпоследнего видео, тому я и отдам подарок. Ты сам его помнишь? С полосями. Нет. А можно Нет, последний последний. ремонт твоей машины назвать? Предпоследнее. Нет, последний ремонт твоей машины назвать. Ну, с Луазом у тебя видео там было. Я не помню, как называется, с Луазом видео. Ось последнее, нужно название предпоследнего. Сейчас зайдем, посмотрим. Последнее это было Про горку, я помню. Да Луазик там был на этом видео. Луазик и это, я не помню, как называется. Ну там Нил Шевроле ездил, это, Лен, Все, тут еще 2 пары, но это уже Алексей пусть раздает. Без экспериментов, без всего, потому что Володька был у нас всю жизнь как техничка, самый подготовленный, Где дядя Вова? самый проходимый. Сейчас он на самоблоках поездил, разучился газ давать, блядь, сидит, Ну он курит. болеет, ну что ты начинаешь-то? Ну приболел человек. Это все из-за этого? Приболел, конечно. Что ж ты не сказал? Это Знаешь, не чтобы- самоблок Чтобы у тебя не сделал. мерзли руки, а Чтоб день руки сразу. не мерзли. Сразу одень. О, натягивай. Как называлась первая покатушка, организованная нашим клубом? Я пошел. Оставляй себе, Леш. Первая покатушка, которая была 4 года назад и начиналась с этим маршрутом. Кто за то, чтобы он себе черевички, рукавички оставил? Не-не-не-не-не. Я подскажу, полями и... Лесами. Ну, Юр, ну а тебя меня обратно есть. нет. Тогда вторая. Хорошо. Тогда скажите, пожалуйста, где мы встретили Деда Мороза? В лесу. В Воронежском лесу. Нельзя вам вторую пару. Можно. Я с ним сегодня не дружу. Иди, Наталья, сюда. Хорошо,
я за нее, можно? А идите сюда, вы как раз вдвоем. А вы помните, Оля, иди. какую вы песню девочкам начали петь, когда мелкие начали танцевать? В лесу родилась. Нет. Барыня, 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 барыня. Товарищи, мы ждем всех на выездах. Всех, кто приезжает, мы ни про кого не забываем, вы сами это видите. Кому ничего не досталось, ну уж извините, мы постарались вам подарить хорошее настроение. Нас еще ждет праздничный салют в честь дня рождения нашего клуба. Лёш, а у меня вот к тебе такой вопрос. Вот не кажется ли тебе слишком сексистским вот эта вот женская фигура? Может быть, надо было мужика? Красивая девушка всегда должна быть в экипаже, а это молчаливые, выносливые. Мужик с инструментом. Мужиков, посмотри, сколько вокруг. Ты повернись, посмотри, сколько мужиков. Любые. Бородатые, лысые, толстые, худые, блядь. Смотри. Видишь, все, что есть, блядь. Маленькие, высокие, блядь. Все есть, блядь. Понимаешь? Женщинам здесь, кто холостые женщины, им надо сюда ехать. Ясно. Им надо делать заявку в обсуждениях, писать: хочу мужа из клуба «У вас Патриот». Потому что мужики все рукастые, ногастые, ну и еще там что-нибудь. Пожарники!